Если мой фильм, этот фильм посмотрит жена, не, ну, я ну, понимаешь о том, что ну, можно и не вернуться. Просто я говорил, что мы медики, мы далеко, мы в тылу я не знал что я лечу в Славянск. стали догадываться что это Славянск. когда начали подлетать что большой населенный пункт летчик заходил на посадку нас начали обстреливать сначала удивление сначала удивление потому что сначала берц скажем так дернулся более сначала ну, не чувствуешь смотришь в берце дырка. самое ценное это жизнь. Все окружающее, которое с тобой, ты можешь в одну минуту потерять все. Мы заехали в лужу. В этой луже находилась фугас. Фугас был очень сильного заряда, что от машины прочистки ничего не осталось. Кто был в кабине, товарищ, он погиб сразу. Помню очень, когда вытянули из лужи в очень тяжелом состоянии, было Ужасная боль. Через время приехал бронетранспортер, и меня направили в Красное Лиман. На второй день мы приехали сюда, в Харьков. Его уже сюда транспортировали, и здесь уже сделали операцию. Ну и с этого самого дня я постоянно с ним. И как медик, и как жена. Я звонила всю ночь, переживала, не спала. Потом утром в 7 утра позвонил он. Сказал, не переживай, все хорошо, я просто поломал ногу. Я, конечно, запереживала, очень не поверила. Потом позвонила родителям, сообщила, что поломал ногу. Потом решила позвонить ему его другу, то, что погиб. Я ему звоню, а мне говорят, не звоните сюда, он погиб. Я понимаю, что что-то произошло страшное, потому что они всегда вместе. Тоже второе ранение под миномет попали тоже. Ранило в руку, в голову, и, ну и там что в спину, по-моему, так. Обман, слепость, что-то непонятное. Все все видят и, и все на это все закрывают глаза. Видят, что Россия долбит со своей стороны. Видят, что здесь Россия уже воюет полным ходом. Украина едина и никуда. А то, что хочет ее разгромить, Украину, только зачем? Если бы кто бы хотел бы в Россию, нехай бы ехали бы и уезжали бы. Но зачем такое делать? Сколько городов, сколько мирных жителей погибло. Это тоже ж... один раз был я вернулся я еще раз вернусь если в моих силах будет ну стать на ноги, думаю говорят что в ближайшее время не стану если, если стану то я готов защищать свою родину свою незалежность говорится победа думаю за нами она и будет за нами Дмитро Коновалов, автор цієї відеоісторії, Він з Харкова і зараз спробуємо з ним поспілкуватися. Дмитро, ви мене чуєте. Я вас вижу. Дмитро, розкажіть, будь ласка, нам, де саме ви знімали свою історію? Як довго і скільки з кількома бійцями вдалося поспілкуватися? Інтересно, е, в цьому фільмі то, що він знімався в кінці августа. То есть это было еще до серьезных поражений украинской армии, еще до таких запеклых... До запеклых, Иловайска, так? До Иловайска, да. Mm -hmm. И, по сути, это было... Ну, не сказать, что это было самое начало, но это, безусловно, начало войны. И вот тогда, по сути, если говорить о Харькове, о том, что происходит, наверное, понимали солдаты и врачи военного госпиталя, потому что большая часть харьковчан они, в общем-то, ну, продолжали жить мирной жизнью. Мы снимали эту новеллу где-то вот с конца августа до середины сентября, и ну, я не могу сказать точное количество бойцов, с которыми нам удалось посещаться, но не все интервью вошли в этот фильм. И нас, конечно, тоже тогда поразили эти рассказы. То есть, э, очень многие из этих интервью оказались прагическими. То есть, вот то, о чем говорили, говорили о русской армии, о русском вмешательстве, о предательстве. Стороны командования, это все, к сожалению, потом стало правдой. Дмитрий, расскажите, а какая мета была вашего фильма? Что вы хотели показать, продемонстрировать в нем? Ну, вы знаете, э, о цели... Документального фильма всегда сложно говорить. Наверное, лучше сказать о мотивации меня как режиссера. То есть это было лично мое знакомство с войной, может, это громко звучит. Но для меня было очень важно понять, что происходит. И вот эти люди, которые, ну, в общем-то, вырвались из этого пекла с ранениями, вот они были теми самыми, которые в общем-то, благодаря которым я и узнал, и смог сделать какие-то выводы. И мне захотелось поделиться этим ну, с другими. И поэтому появился такой фильм. Дмитро, а чи поддерживаете вы связок с героями вашего фильма, которых мы могли, мо, мо, могли побачить и как их доля сложилась далее? Э, к сожалению, нет. Я знаю только про одного из героев. Угу. Вот, я, я объясню, почему нет. Потому что Харьковский военный госпиталь, он принимает, э, ну, наверное, я не ошибусь, если скажу, что он принимает основной поток раненых. Вот, то есть э, бойцы, с которыми мы общались, они не, ну, практически никто из них не, оста не остается там надолго. То есть они получают необходимую помощь, потом э, отправляются дальше по Украине в другие военные госпитали. Поэтому как бы, поддерживать постоянную связь с героями, проблематичного отношения. Но э, вот там был герой, бывший, кстати, сотрудник Берку, то есть не ошибаюсь, вот, у которого страшное ранение ноги, и у которого жена работает в этом же госпитале. Вот я знаю, что они э, с счастливым концом, потому что они получили возможность поехать лечиться э, в какую-то из прибалтийских стран. И там ему стало значительно лучше. То есть значит, лечение помогло и помогает. И они, в общем-то, оказались очень довольны. И, в общем-то, деньги на эту поездку, опять же, если не ошибаюсь, в том числе помогали собирать волонтеры. Mm -hmm. А скажи, пожалуйста, Дмитро, вы имеете информацию, как из поранных зараз, вот, например, в Харьковском шпитале? Наск... Вы знаете, я не хочу оказаться неточным о том, какое количество раненых сейчас, но я знаю, что военный госпиталь во время, ну, естественно, боев, он перегружен, потому что там каждый день может поступать от 50 и до 100 и больше раненых, поэтому это, конечно, невероятная нагрузка на медиков, которые там работают вот конкретное количество, сколько сейчас солдат в военном госпитале, я не могу сказать, но поскольку сейчас у нас официальное перемирие, то, наверное, меньше, чем вот еще несколько недель назад. Дякую, Дмитре. Дмитро Коновалов, который надіслав нам свою историю про поранені с Харьковского шпиталя и уже делает это не вперше, Надеемся, не в последнее. Дякую, Дмитре.